Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Маковозовы. Сегодня среда, 8 февраля, и в Анапе продолжается непогода. В принципе, все новости отошли на второй план. Сейчас все только обсуждают непогоду, ветер и ураган. На сегодня у нас по-прежнему объявлено штормовое предупреждение. Администрация города настоятельно не рекомендует выходить на улицу и выезжать без лишней на то надобности. Ожидается ураганный ветер до 40 с лишним метров в секунду. Но у нас такого ветра нет на самом деле. И я, если честно скажу, что в принципе, хоть и валит снег, но ветер чуть поменьше, чем вчера. Но все равно очень холодный. Температура минус 7 градусов сейчас. Мы находимся сейчас с вами в самом центре Анапы. Пересечение улицы Крымская и Ленина. Две основные артерии. Вот так они сейчас выглядят. Но, как видите, сам асфальт у нас, в принципе, чистый. Но вот очень жалко, смотрите, деревья юки. Повалилась ветка вот с этой пицунской сосны и просто помяла все юки. Они все повредились, корни у них. Вот. В принципе, у нас вот эти вот шикарные пицунские сосны, все эти ряды на улице Самбурова, Шевченко, здесь, на улице Ленина, очень красивые, но таят в себе определенную опасность. Во-первых, в плане веток, во-вторых, в плане вот этих шишек. Вон, смотрите, только я припарковал машину, уже вот упала маленькая ветка с 5 шишками. А она могла вполне себе прилететь куда-нибудь на лобовое стекло. Так сейчас выглядят улицы Анапы. Людей не сильно много, да, в основном сейчас многие перемещаются на такси, на транспорте, ну, либо сидят дома. Так, конечно, делать на улице сейчас нечего с таким ветром и с такой погодой. Все одеты максимально тепло. Вот, видите, работники всю ночь здесь сегодня расчищали все. Ветки, которые попадали, складывают в кучки и вывозят, измельчают. У нас в Анапе работает оперативный штаб по стихии во многих городах края, особенно в Новороссийске. Вообще основной удар, конечно, стихии традиционно на Новороссийск. Там ураган и ветер. Но видите, машин много, все ездят на личном транспорте. Я напомню, что абсолютное большинство всех машин все на летней резине. И мы с вами двигаемся дальше по городу, смотрим разные районы. Сейчас мы находимся в районе цветочных часов. Ну, обстановка здесь вот такая сейчас. Как видите, тоже есть небольшое обледенение. В принципе, сейчас температура минус 7. Но дороги относительно, в принципе, даже знать такой мокрая каша, можно, я бы вот так сказал. Вон у нас район Флагштока, видите, флаг заблаговременно, конечно, зная о прогнозе, убрали, иначе его бы просто порвало на куски. Но вот здесь уже ближе к арке, ближе к самой площади, здесь уже, конечно, снега побольше. Машин много, и вот народ гуляет. Видите, некоторые идут с гипсом, перебинтованные. Напомню, у нас здесь находится городская больница. И вот так сейчас выглядят цветочные часы. Ветер вот здесь прям, я подъехал поближе к морю, ветер здесь прям уже посильнее, да. Я представляю, когда мы с вами выйдем на пляж, что же будет твориться. Ух, там, наверное, вообще совсем будет сдувать. Хотя море, вот в плане шторма, море вчера было вообще спокойное, помните, да, вообще без волнения. Вон стрелки на... Опа, а что так стрелка быстро двигается? А, она переместилась. Ну-ка, сейчас я сверю время. А время показывает, что 12:20. Да, ну вроде правильно идет. Вот стрелка двигается, то цветочные часы работают. Над ними такие вот две свечки, высотки. И вот люди ютятся на остановке. Вот на меня смотрит мужчина, что же я тут с кем разговариваю, с камерой, что я тут делаю вообще. Для многих, допустим, это, например, и в диковинку. Вот они, люди стоят, ютятся на остановках. Я повторю предупреждение администрации, что без лишней надобности не выезжайте на личном транспорте в город. В принципе, тем более на трассу. Ночью там вот на трассе на Новороссийск очень сильно замело. И там вытаскивали машины, фуры, которые просто застряли в снегу посредине трассы. Да, так что лучше никуда сейчас не ездить. Такой гул прям сейчас по городу идет между домами. Вот особенно между этими, не знаю, слышно вам или нет, болтает как знак. Смотрите, как его колышет. Он главное отделение Сбербанка. Все равно люди ездят по своим делам. Не сидят дома. Ну а как жизнь-то продолжается? Все-таки ходят, конечно, минус 7 с ветром. Многие скажут, да это вообще жара. Я вспоминаю свою бытность, как мы жили в Томске, когда минус 35-40 стоит месяц, а потом падает до минус 20. Выходишь на распашку с подъезда, дверь открываешь с ноги, без шапки. О, жара пришла, всего-то минус 20. Машину греешь там всего 10 минут.
Вот, ну, а все-таки для юга это реально стихия. Тем более, если, когда Сибирь, очень холодно, как правило, ветра нет. А вот с ветром это прям, ну, недаром пишут на прогнозах на всех. Вон, видите, как шлифует Почта России, что, допустим, -7, но ощущается как -15, потому что сильный ветер выхолаживает тепло из тела очень быстро в рот задувает, даже разговаривать тяжело. Давайте сейчас пройдем с вами на площадь возле Родины, посмотрим, как там обстановка, и дальше уже будем двигаться к морю, как и обещал, на Малую бухту поедем. Я единственное заодно переживаю, чтобы меня сейчас не замерз механизм стабилизации на камере, тогда все съемки накроются медным тазом, поэтому идем побыстрее. Здесь у нас перед выходом на площадь стоит вот электрозаправка. Неск установила. Вот таких заправок уже по городу, я знаю, минимум штук 5 стоит. И на GMT тоже поставили. Можно заряжать свои электромобили. Это у нас так называемый казачий рынок. Видите, машин на парковке тоже битком. Куда все люди едут, что-то покупают. В такую погоду сейчас с теплым кофем сесть перед телевизором, включить YouTube, канал Маковозов и посмотреть какие-нибудь наши летние солнечные видео. Особенно, как я снимал с дрона и дельфинов на Благовещенке, на GMT, возле Витязя. Вот такие шикарные кадры. Я думаю, что это мужик стоит здесь голый, а это манекен аптечного оборудования. И вот мы выходим с вами от знаменитой арки, которую после себя оставил предыдущий мэр Анапы Поляков. И вот у нас главная площадь Анапы. О! Вот так вот сейчас выглядит. Людей вообще никого, вымерло. Хотя нет, вон там, смотрите, народ еще есть. Бедные юки. Ну, юки, кстати, морозостойкие, в отличие от пальм, там те же Тапихаркус Форчуна. Юки спокойно выдерживают там до -20 несколько дней, ничего им не бывает. Очень не морозостойкие. Вот у нас район KFC. Ну, елку уже убрали довольно давно, уже как и недели 2. Вот, и ничего не напоминает о том, что был недавно Новый год. Хотя как раз таки сейчас самая новогодняя погода. Все говорят, вот сейчас так как типа вот настоящая зима. А по идее это дело все должно было быть на крещение у нас, как правило. Но на крещение, вы помните, была аномально теплая погода, были побиты все температурные рекорды. Температура воздуха была +16 на крещение, представляете? Вот, но а сейчас побиты, ну не рекорды, но по крайней мере аномальные температуры сейчас ниже нормы. И климатическая у нас как минимум градусов на 10. То есть сейчас -7, а по норме у нас должно быть ну хотя бы +3, +5 это минимум. Поэтому, да, такая погода сохранится еще несколько дней. В частности, так холодно будет еще вот сегодня, завтра, а уже к пятнице ожидается у нас все-таки потепление. И температуры резко поднимутся. С завтрашнего дня в наши края начнет приходить антициклон, и осадки полностью сойдут на нет. То есть снег уже сегодня к вечеру перестанет сыпать. И это очень радует. Так что, друзья, в принципе, к выходным потихоньку начнем отходить от этого удара стихии. Ну что ж, видите, у нас так очень оперативно нужно двигаться, потому что все замерзает техника, пальцы, камера. Мы с вами сейчас переместимся в самое сердце стихии, где ветер дует максимально сильно, где максимально холодно, но и опять же максимально интересно. Мы сейчас с вами отправимся на Малую бухту. Это место традиционного купания моржей анапских. Они купаются в любую погоду. В частности, некоторые анапские блогеры вчера снимали, что на Малой бухте купался народ. Возможно, мы их и сегодня увидим. И также вот в Новороссийске. Я на телеграм наш выкладывал. Кстати, обязательно подписывайтесь на нашу группу. Вот ссылка вот здесь. Там вот женщина в Новороссийске каждый день, много-много лет, она врач, ей 48 лет, она купается в море. Вот и вчера это эпичное видео, я тоже выложил в нашу группу, как она заныривает, там ураганный ветер всех сносит, заныривает, -7 с ветром в море, купается и потом бежит обратно греться. Вот, и как она сказала, я купаюсь уже много лет, каждый день, в любую абсолютно погоду. Вот, посмотрите, вот такие большие шишки прилетают сейчас. Вот только что упала передо мной, спокойно может разбить стекло. Вот здесь видно, зеленая травка в снегу торчит, из снега. Я думаю, она восстанет как феникс, когда потеплеет, снег растает, и на солнце она начнет дальше расти. Так, возвращаясь обратно к машине, тут какая-то уже ледяная каша. Блин, как дует.
Так по голове конфетка прилетит. Вот настоящая каша, которую здесь мало кто чистит. В основном чистят только главные артерии, улицы. До мелких этих проездов уже силы не доходят. Полюбуйтесь, как народ набивается в маршрутке. Там вообще аж на окна запотели, набиты, как сельди в бочке. Смотрите, ждут, пока пройдут люди. Вот это да. Все сейчас стараются пользоваться общественным транспортом. Я тоже на машине, смотрите, снизу налипло огромное количество этого мокрого снега, соли, реагентов. Ну, вроде как в Москве у нас соли этой не сыпят. У нас просто обычная песчано-солевая смесь. Едем с вами дальше. Через мое грязное стекло, к сожалению, вода у меня в омывайках застыла. Вот. И почистить просто нечем. А так бывает все равно вот какая-то грязь, там мокрая летит. Мы сейчас вот проезжаем с вами район морпорта. Я вижу, что на море там какой-то дикий шторм. Так, ну вот, друзья, мы с вами доехали до Малой бухты. Сейчас отправимся в так называемый открытый космос, потому что, ну, реально здесь, я смотрю, море штормит очень сильно, и здесь максимально сильный ветер. Перед тем, как мы выйдем и пойдем смотреть море, я еще скажу пару слов. Ну, вот, хотя бы по поводу того, что там на меня писали заявление по поводу дрона. Такая мелочь, это на самом деле полная фигня. Потому что здесь у нас в крае, и, в принципе, за последнее время есть такие моменты, что одного блогера признали иноагентом. У другого блогера, я никаких имен ничего не называю, просто говорю, у другого блогера проходили обыски, ну и все в таком духе. Ну, что я могу тебе сказать, что эти блогеры, они критиковали власть в какой-то мере, в каких-то организациях участвовали, что-то делали, довольно-таки крупные были некоторые. Вот. Я так понимаю, что если ты никуда не лезешь, не критикуешь власть, никакие моменты там, ничьи бизнес-интересы не затрагиваешь, ничего не вскрываешь, открыто никуда не лезешь, что, в принципе, скорее всего, тебя трогать не будут. Наверное, не знаю, да. Мы стараемся, друзья, все-таки создавать позитивное настроение, какое-то строить конструктив в наших видео. То есть, либо это развлекательный контент, там, море, отдых, дельфины, либо вот сейчас большой запрос у подписчиков на недвижимость. Как установится хорошая погода, мы покажем вам несколько земельных участков. Вот кому интересно, кстати, напишите в комментариях, было бы интересно вам обзор именно земельных участков, потому что не все люди хотят приехать уже купить готовый дом, некоторые хотят купить участок и строить дом по своему вкусу. Все эти возможности мы сможем вам предоставить, покажем вам земельные участки в Анапском районе, в том числе близко к городу, по привлекательным ценам. Также, если вы захотите на них построиться, мы сможем вас тоже свести с застройщиками, они построят для вас дом на любой вкус. Но это я немного отвлекся. Если вернуться, опять же, к теме, с чего вот я начал этот спич, я, знаете, на самом деле не слепой, я вижу, я прекрасно отслеживаю, читаю очень много информации, практически все свободное время, что у меня есть, я посвящаю какое-то изучению информации из максимально большого количества источников, потому что, сами знаете, некоторые источники могут быть ангажированы, соответственно, они могут быть весьма субъективны, они объективны. И поэтому, когда смотришь 10-20 разных источников, уже какая-то слагается общая картина. Ну и картина такова, что, конечно, вот смотря то, что творится в нашей стране и на перспективы, конечно, больно весьма вот на это смотреть, и тяжело, куда все идет. Но все равно при этом сохраняется некий оптимизм. Наша страна, несмотря на все, самое главное, знаете, скажу, что не так страшен внешний враг, как страшен враг внутренний. Всегда, как бы, говорилась такая фраза, что Россию победить извне нельзя. А вот внутренний враг, он, к сожалению, уже несколько раз в прошлом веке приводил нашу страну к поражению. Я надеюсь, в этот раз так не получится. Но из неприятных прецедентов хотя бы можно признать то, что вот уже новый закон приняли, что депутаты Госдумы теперь не отчитываются о своих доходах перед нами, перед населением вообще никак. Все их доходы теперь засекречены, могут делать все, что угодно. Аргументации адекватной, для чего это было сделано, я так нигде не увидел. Но это лишь один из маленьких таких моментов. Их очень много. Но, естественно, озвучивать я их не буду, потому что, я прямо скажу, мне проблемы не нужны. У нас все-таки больше канал о позитиве, о природе, о море, о горах, ну и иногда об экономике. В политику мы никакую не лезем. Хотя, честно говоря, что такое политика? Политика — это продолжение экономики. И не может быть одного без другого. Ну что ж, друзья, ладно.
Не будем об этом, давайте пойдем на улицу. Я одену, специально говорили, что пальцы не отморозить. Я взял вот такие перчатки. Единственное, я говорю, переживаю, чтобы камера не замерзла. Погнали, отправимся на море. Так, вот, друзья, выходим на улицу. Но видим, людей тоже немного. Люди стараются быстро-быстро перебежками как-то вы с машины убежать до здания и обратно. Вот, силу ветра можете оценить. Блин, камеру вырывает из силы ветра, можете оценить по деревьям, по туям, по юкам, по всяким, которые вот так мотыляет. Это у нас проспект Революции сейчас. Слева вот эти громады, глыбы черные, это у нас Золотая бухта. Ну, как видите, обстановка совсем не для прогулок, при этом дворники молодцы, работают, техника. Вообще, в принципе, с закрытия лета и сезона здесь все эти киоски работали каждый день, без исключения. Но на такую погоду, конечно, все закрылись, все понимают, что никакого смысла вообще здесь нету для работы. Не говоря о том, что товар весь может просто унести ветром. Проходим с вами дальше. Здесь у нас справа ресторан «Ковчег», парк-ресторан. Анапа, проспект Революции, номер 1, Ковчег. Вот, смотрите, тоже все замело снегом, никого нету. Ну, я так понимаю, что и смысла ресторану тоже сейчас работать нету никакого. Напротив нас санаторий «Русь». Смотрите, вот это да. Вон как нагнулась елка, но она, наверное, нагнулась не сейчас от ветра, а раньше. И очень жалко вечно зеленое растение. Посмотрите на эти листики. Они не обледенели, но очень жалко. Да, такой холод, мороз. Вот некоторые люди. Я думаю, сейчас если спустимся мы в самую малую бухту, то там у нас, я думаю, ветер будет поменьше. Все-таки малая бухта, она защищает. О, какая стихия на море, друзья. Вот так выглядит, смотрите, Черноморский курорт, Анапа. Конечно, непривычная картина, в чем-то даже уникальная такая, да. Но у нас такое бывает, в принципе, частенько. Не каждый год. Но вот мы сейчас, если увеличим, давайте отсюда сверху, мы увидим вон огромное количество чаек. А чайки неспроста, вон двое людей, пара пришли кормить птиц. И вот если посмотрим дальше, видимость примерно, километр, может, максимум. Дальше все теряется в дымке. Море парит. Действительно парит. Температура моря это всяко разно выше. Сейчас вода градусов 9-8. А воздуха у нас, он показывает на табло -5. Очень аккуратно надо спускаться по перилам, вот по этим. Держусь за них, потому что скользкие ступеньки. Сверху снег тонкий. И улететь, подскользнуться. Но здесь, видите, он посыпает немного песком. Говорить трудно. Так, кстати, все. Вот здесь резко ветер прекратился. Ну, по крайней мере, не полностью, но стал поменьше. Уже как-то полегче стало даже говорить. О, друзья. Вот так вот. Вообще людей, вот кроме этих двух человек, на Малой бухте нету никого. Было бы сейчас тепло, плюс 12 там градусов, плюс 15 солнцем. Тут бы сейчас было негде яблоку упасть. Имею в виду от людей, которые бы выходили к морю, подышать, погреться, но сейчас никого. Вода, да, как правильно сказал, вон на табло, вода 8 градусов, 8 число, 1 час. Вот практически в режиме онлайн. Так, здесь спуска у нас нету, мы спускаемся вон тут правее. Сейчас подойдем к морю, посмотрим, как там обстановка. Очень интересно посмотреть, да, на вот скалы, на сосульки, которые образуются вот здесь на склонах высокого берега, когда вода стекает. Но сейчас уже жидкой воды никакой не будет. Все замерзло нафиг. Ух, вот смотрите, да, здесь снег лежит на 10 лет. И вот эта галька привозная, на Малой бухте здесь, в принципе, камни под ней. И вот это место, где я сейчас вам показываю, это район у нас пляжа, пансионат Высокий берег. У них вот здесь вот пляж. И здесь вот в этом месте моржи у нас выходят в море. Но, к сожалению, застать их сейчас не удалось. У них какое-то есть время, там то ли в 10, то ли они там... По-моему, они раньше, они уже откупались. Ну, по крайней мере, вчера в такую же погоду они купались здесь, да. Вот они, пляжи. Смотрите, лежаки. Можно вот здесь сейчас лечь, полежать. О, поддувает, да, так. Вон, бедные голуби, смотрите, прячутся здесь. Вот они нахохлились и вот здесь прям сидят возле бетона. О, чувствую, как хрустит лед под ногами в камнях. И вот смотрите, обледенело как все.
перила обледенели, вот они чайки. Вот они кормят их. Вот сейчас всем приходится туго. Вон, видите. Единственное, я одно не понимаю. Вот у них лапки тонкие, да? Неужели они не замерзают в этой воде? Хотя, о чем я говорю, в воде сейчас плюс 8, а в воздухе сейчас минус 5. Тогда, да, тогда, в принципе, все верно. Чайки делают правильно, что они сидят в воде. Вот, смотрите, какая красота. Сколько их прилетело здесь сегодня. Собака, она, короче, пользуется тем, что здесь птицам кидает хлеб, ждет, пока птицы подлетят к этому хлебу и пытается поймать. Вот сейчас почти чуть чайку не схватило, но чайки умные. Смотрите, чайки умные, не понимают, что нужно отлетать. Интересно, получится у собаки хоть один разок кого-нибудь поймать? Собаки голодные, вон, видите, она худая. Ну куда ты в воду-то полезла? Холодно же будет. Смотрите, охота идет, охота. Все, собака пришла, согнала всех голубей. Смотрите, охотится. Ну. Давай. А прикиньте, у нее получится. Но видите, собаки не как кошки. Кошки, они подкрадываются сзади, медленно крадутся и потом просто прыгают из укрытия. А собаки так не могут. Они действуют более грубо, поэтому шансов что-то поймать сейчас, я думаю, не будет. Но, видите, не оставляет надежды. Голод не тетка. Дрожит, все трясется. Блин. Это да. В общем, друзья, как-то вот здесь вот так сейчас. Давайте немного двигаться. Пройдем сейчас вон там, подальше. Ну-ка. Вот, смотрите, как сносит голубей. И сейчас, в принципе, погода нелетная. Птицам очень тяжело находиться в небе, их сразу сносит, поэтому они стараются присесть. О, собака побежала сюда. О, как поддувает-то. Офигеть. Ну-ка, давайте подойдем отсюда получше посмотрим. Вот это да. Так, подождите, он одну поймал, даже все-таки, вот это его. Даже две? Это вот первая, там еще вторая. Вон, а что он, видимо, потом их будет есть, да? Наохотиться, наловить. Вот это да. Смотрите, поймал одну. Ничего себе. Ну, холодно, конечно. Конечно, холодно. Все, бери, иди Бери, вон. домой. Ничего себе. Бери. О, взял. Все, взял добычу. Нет. Пошел опять. Так что, друзья, смотрите, пес охотится. Поймал двух чаек. Вот одна чайка я вам сейчас показал, и вторая чайка у него там лежит. Добыча. Он в воде простоял полчаса, я не знаю, мокрый, трясется весь. Вот он бегает, вот он. Вот он, смотрите, опять охотник. О! Вот и сейчас его будет обдувать. Блин, мозгов нет, но при этом, видите, удачная охота, двух чаек поймал. Вот так у нас добывает себе пищу. В общем, друзья, давайте отправимся сейчас еще в одно место. Я сейчас поеду уже в сторону дома, но вот как раз таки, помните, я несколько дней назад показывал вам на выезде из Анапы, на анапских плавнях, там много птиц, и особенно лебедей. Вот, а сейчас в свете того, что там на плавнях, скорее всего, все обмерзло, обледенело, вот интересно посмотреть, как же чувствуют себя лебеди. Пойдемте, вернее, поедемте туда, посмотрим. Ну, а здесь обстановку на море, я думаю, вы уже поняли. Смотрите, а он за мной пошел, бросил свою добычу. Видимо, ждет, пока она подмерзнет. От воды отряхивается. Смотрите, как чистится. Это он так чистится или что делает?
Молодец, тебя словил. Дайте мне теперь Да, теперь ему надо какой-нибудь гиро шаурму дать. Ну а пока я поднимаюсь по лестнице, друзья, предлагаем посмотреть наши архивные кадры, которые я снимал ровно год назад здесь, в районе Малой бухты. Посмотреть на великолепие зимней Анапы с высоты птичьего полета. Погнали!
Что ж, на эту красоту, вот мы сейчас только что смотрели на кадры, именно вот здесь пролетал наш дрон, да, очень красиво было, полюбовались мы с вами, друзья, но пора идти, знать. Кстати, видите, на столбе написали даже «осторожно, ступени скользкие». Но некоторые люди все равно приезжают и спускаются на Малую бухту полюбоваться морем, все равно находят время, хотя холодно и ветер. Смотрите, как мотыляет деревья бедные здесь возле ковчега. Некоторые собаки вот спасаются так, что греются возле теплой машины. Там у нее катализатор, выхлоп, да, он тепленький. И вот, видите, залазит и там получает тепло. Когда машина теплая еще подъехала, от нее можно погреться. Некоторые вот так просто лежат, пережидают зиму. Бедные замерзли. Но, конечно, можно подумать еще, что собаки есть гораздо севернее, живут и в Москве, и в Сибири, и в Питере. Там-то уж гораздо холоднее. Наши вот пару дней померзли, и все, а те мерзнут всю зиму. Ну, друзья, полюбуйтесь, мы сейчас с вами едем по улице Самбурова, или Самбурова, как правильно, поправьте меня. И вот проезжаем вот эту огромную красивую аллею пицунских сосен. Выглядит они очень эффектно. Представляете, сколько десятков лет понадобилось, чтобы сосны достигли таких размеров. То есть это минимум лет 30-40 понадобилось до такого размера. И всегда, каждый раз жалко, такая мини-трагедия, когда после стихии и непогоды хотя бы одно такое дерево падает. Как видите, он очень сильно мотыляет их. Едем с вами дальше. Пересечение с улицей Владимирской у нас. Кстати, я проезжал сейчас предыдущую улицу, и светофоры не работают. Я еду по главной, и прям красота. Даже нигде останавливаться не надо. Вот, и сейчас мы будем проезжать очередной светофор через мое грязное стекло. Смотрите, пересечение Краснодарской и Самбурова тоже светофор отключен. То ли нет электричества, то ли их специально отключили. Но, скорее всего, действительно какие-то обрывы на линии, обледенения до сих пор устраняют последствия. Вчера у нас многие поселки, и Виноградный, Капустин и так далее, очень-очень много поселков находилось без света. Там в общей сложности там 1005 человек. И в Гастагаевской свет отключался. Но сейчас уже, я говорю, осадки сходят на нет, больше налипания снега не будет, а через 2 дня все это дело начнет таять, и зима уже начнет заканчиваться. Скажем зиме прощай. Смотрите, как некоторые деревья наклонились очень низко. Что ж, друзья, вот мы дальше переместились на улицу Крымскую, тоже в самом центре. Смотрите, запарковался между клопами, между мелкими, пришлось вот такое огромное количество наледи, снега и всего. Здесь также дует очень сильный ветер, и эти пицунские сосны. Вон сейчас, смотрите, сколько радости детям. Вон они в снегу прям. Снега еще не так много, чтобы лепить из снеговика, и он не такой липкий. Но тем не менее, все равно какой-то момент есть радости, детства. А напротив вот у нас управление социальной защиты населения. Здесь традиционно толпы, вот обычно сколько раз проезжаю, всегда стоит толпа у входа. То есть, сами понимаете, много и переселенцев, и пенсионеров, и много-много других людей, кому требуется помощь от управления социальной защиты населения. И они вот тут все время стоят. Рядом же краевое БТИ. Так выглядит улица Крымская, пересечение с красно-зеленых. Посмотрите, давайте увеличим. Напротив у нас 2 остановки. Народ ютится, прячется там от ветра. Кому места на остановке не хватило, те вынуждены стоять вне остановки и мерзнуть. Здесь посмотрим, бедные юки от снега и от ветра прям реально завалило. Некоторые из них прям пострадали. Вот посмотрите, насколько сильно мотает. И в принципе вот главная улица, одна из главных улиц Крымская, по центру прочищена, а по обочинам много-много еще снега. Я заранее извиняюсь, если камера у меня бывает немного в небо уходит, скачет, но она просто замерзла и слушается меня плохо. Вот меня пропустили, мы с вами повернули с улицы Крымской на Первомайскую. Кстати, вот здесь, видите, большое скопление машин, парковка такая. Это у нас здесь находится не БТИ, а управление архитектуры и градостроительства. Собственно, здесь выдают все эти разрешения на землю и все в таком духе. Такое знаковое место. Здесь всегда на парковке очень многолюдно. Едем с вами дальше. Проехали улицу Горького. Сейчас будем проезжать улицу Кати Соловьяновой. Да, еще раз извиняюсь за грязное стекло, но почистить его пока что нет у меня никакой возможности. И мы уже выезжаем сейчас на улицу Северную.
Вот слева Мил отель, корпус 2 Маргарита называется. Впереди у нас Анапские плавни, там парк джунглей находится как раз в этом месте. И вот уже мы почти доехали до места, где мы сможем увидеть лебедей. Вот она, улица Северная. Слева вот такое вот здание возле отеля Катран. Что интересно, именно в нем находится управление, государственное управление заповедником Утриш. Очень, конечно, странно, когда в свое время узнал, что оно именно здесь, когда мне штраф-то выписали прийти получить штраф. Я думал, что все-таки раз заповедник, то и там где-то должна быть контора по нему, но нет, собственно, именно здесь находится вся его и дирекция. И вот мы выезжаем на пересечение улицы Северной и Симферопольского шоссе, выезд из города, уже указатель, что налево идет трасса на Темрюк и на Крымский мост. Пока стоим на светофоре, вот здесь могу вам показать такой сквер. Кто помнит еще в бытность, когда у нас была мэром некто Евсикова, которая уехала сейчас в США, является гражданкой США. Вот наш бывший мэр, она была здесь, она организовала фонтан. Она вообще любила всякие вот эти клумбы, цветы везде ставить. Ну, видимо, на подрядах с этого тоже что-то имела. И, в общем, вот с тех пор фонтан он поработал какое-то время, его убрали, сделали просто такую круглую аллею с лавочками. И там вот такая арка, где висят замки молодоженов. То есть молодожены приезжают сюда почему-то. Ну, вот такая аллея, очень уютная, сразу возле Анапских плавней. Почему я говорю про это место? Вот как раз на днях появилась в пабликах информация о том, что хотят вот этот сквер переделать, немного его реконструировать и сделать здесь что-то новое. Но мне, если честно, кажется, что лучше не трогать. Как есть, так есть. Здесь все нормально сейчас. Ну и вот мы с вами, друзья, переместились на Симферопольское шоссе, как раз таки в район Анапских плавней. Это то самое место, где я был дней 5 назад, показывал вам красивых таких лебедей. Что же здесь произошло? Вот здесь стоит табличка «Анапский заказник». Да, ну и видим вот это место, да, в принципе, обледенело очень сильно, очень далеко. Смотрите, опять будет образовываться лед, опять на него будут некоторые люди пытаться залезть и, возможно, даже случаи. Ну вот, короче, смотрите, отсюда видно, что плавни у нас замерзли. Лишь вот здесь такая проталина осталась, в которой ютятся просто один на другой. Очень плотно сбились в кучу эти птицы. Они своим теплом от своих тел греют друг друга, стараются согреться, где им еще взять тепло. Все они находятся в воде. Ну вот, я тоже задавался этим вопросом, ведь вода быстрее выстужает, но опять же, учитывая температуру воды и воздуха, то, конечно, в воде сейчас находиться теплее. Вот они там сидят, утки плавают. Ну, конечно, к берегу уже никто не подплывает. Где же сейчас находятся все лебеди? Абсолютно непонятно. Может, они улетели куда-то дальше. Но на юг особо лететь смысла тоже нет. Потому что в том же, даже в Сочи, в Лазаревском, везде тоже снег, и метели, пурга, и пальмы все в снегу. Поэтому надо лететь куда-то далеко. Смотрите, чайка пытается лапками скользят, подскальзывается. Да, конечно, бедные птицы пострадали, да, ну от такого холода. И видите, вон они там, еще раз покажу вам эту проталину, ютятся, не знают, куда им деться. Кстати, насчет лебедей, я только сейчас их смог рассмотреть, камера не позволяет, но вон там они в центре, они просто слились со снегом, с этим, со льдом, белые, они в самом центре плавней сейчас, они все туда, в центр отплыли, подальше от берега, так что все, слава богу, лебеди никуда не делись, они здесь живут. И я думаю, все-таки птицы спокойно смогут пережить этот короткий, но очень холодный период. Но я, в свою очередь, друзья, еще хочу вам предложить полетать над вот этими районами, над районами плавней. Я ровно год назад также здесь летал на дроне, чтобы вы могли ощутить все-таки красоту этих мест. Именно Анапу посмотреть в снегу, Анапские плавни, район речки Анапки и центрального пляжа. Полетали, посмотрим.
Ну что ж, друзья, вот на этом у меня, наверное, для вас на сегодня все. Еще раз я напоминаю, кто не подписался в Telegram, подписывайтесь. Там всегда самые последние, свежие, актуальные новости, фото и видео, которые не входят порой на YouTube. То есть я туда все это выкладываю. И если вы интересуетесь жизнью Анапы, Краснодарского края, и не только, обязательно подписывайтесь. Если у вас еще нету и Телеграма, будьте в ногу со временем, скачайте его, зарегистрируйтесь и подпишитесь на наш канал. Также у нас есть группа в Яндекс.Зене. Если YouTube все-таки когда-нибудь заблокирует, что-то произойдет, ну или в принципе, если вы любите экосистему Яндекса, обязательно также подписывайтесь. Мы есть во всех соцсетях, в том числе и на Яндекс.Зене. Ну и кто желает поддержать наш канал, все реквизиты и ссылки в описании, либо на карту Сбербанка, либо по этому QR-коду чаевые. Также чаевые можно отправить по ссылке под этим видео. Всем большое спасибо, всем пока и до новых встреч, друзья. Увидимся с вами завтра в новом видео. Пока.